Здравствуйте! Вы смотрите новый проект Первого канала. Он называется «Идеальный ремонт», а я его ведущая Наташа Барбье. Комната несколько безликая, она такая аккуратненькая, чистенькая, как будто бы здесь не жили. Может быть, здесь, кстати, и не живут вот так постоянно. Может быть, люди отсюда часто уезжают, приезжают. И, скорее всего, так и происходит, потому что я вижу корзину, а в корзине... О, знакомые мне очень хорошо предметы. Торфяные стаканчики для рассады. Ну, все понятно. Значит, люди проводят большую часть времени на даче. Комната в хорошем состоянии. Я вижу хороший ламинат на полу. Единственное, окна давно не меняли. Значит, скорее всего, это дом 90-х годов. Может быть, семья сюда переехала не так давно. Ну, посмотрим, например, попробуем почитать по книжкам. Книжки... Нормальные, хорошие российские книжки. Такая, я бы сказала, немножко советская библиотека. Вот есть что почитать гораздо интереснее даже. Это свидетельство о браке. У наших героев в этом году юбилей свадьбы. Вот интересно. Геннадий Семенович и Раиса Васильевна. Совсем скоро Геннадий Семенович и Раиса Васильевна Лях отпразднуют рубиновую свадьбу. Они поженились ровно 40 лет назад. У них есть сын, дочь и 2 внуков. А еще у них есть любимая дача. Именно там семья проводит все лето. И проводила бы весь год, но их 6 соток находятся слишком далеко от города. Вы здесь все живете? Вот вся большая семья здесь живет, в этой квартире? Раньше вся большая семья жила в этой квартире. Но со временем выросли дети, разлетелись. И теперь мы живем с Раечкой вдвоем в этой квартире. Как вы Все проводите субботу и праздники. воскресенье? Здесь? Нет, на даче. На даче? Летом на даче. Я угадала по поводу дачи. Я увидела семена и увидела торфяные стаканчики для рассады. Значит, вы дачники заядлые. Да. Да, у нас мама дачница. Дед построил дом, бабушка занимается огородом, садом. Цветами. Ну, судя по урожаю, я видела баночки там с вареньем, смородиной. Да. В общем, все идет У нас неплохо. На большие всю семью запасы. хватает. Да. Мама нас любит у нас закрывать. Когда вы начинаете свой дачный сезон-то? Мы уже в апреле, 1 апреля мы уже Уезжаете? уезжаем, да. А зимой вот в этой А квартире? зимой в этой квартире. Скучаете нам по даче? Очень скучаю, Наташа. Там-то Это хорошо. моя гордость. Бабушка Было бы все неплохо. мечтает рассаду, где бы... Да, я вижу, что у вас очень маленький подоконничек. Вот на нем особо так Да, вот не и- посадишь рассаду. Это как-то не очень Это удобно. прям вот моя неплохо. печаль. А на Самое балконе, главное, конечно, рассада. невозможно. А вы, молодой человек, чего хотели бы? От этой комнаты? Чтобы бабушке было удобно. Бабушки маленькую резиденцию дачи. В моем возрасте, если честно сказать, Да. диван, телевизор. А теперь вы мне дайте время, и мы с дизайнером подумаем, какой сюрприз мы вам приготовим, и как мы сделаем вам этот идеальный ремонт, чтобы бабушка была счастлива. У вас нет времени поехать на дачу? Нет проблем. Дача приедет к вам. Мы начинаем идеальный ремонт. Прежде всего выносим вещи. Обычно это занимает много времени, но здесь вещей мало. Сразу видно, что хозяева не живут в квартире по полгода. Да и вообще, городское житье им не очень по душе. Чаще всего в этой комнате бывают внуки, но и они предпочитают дачу. Вот только книг здесь много, это и понятно. Долгими зимними вечерами остается только читать. Площадь комнаты 16 квадратных метров, и у нее есть серьезный недостаток. Она очень узкая, всего 3 метра шириной. Потолки невысокие, 2,60, зато есть балкон. Квартира находится в новом доме, поэтому и стены, и потолок здесь довольно ровные. Нам нужно сделать такой ремонт, чтобы Геннадий Семенович и Раиса Васильевна полюбили свою квартиру. Мы знаем, как этого добиться. Даже зимой комната должна напоминать о лете. А еще здесь должно быть много места для рассады и любимых растений. В общем, задача непростая. Нам потребуется мозговой штурм архитектурного бюро Первого канала. Мы в архитектурном бюро Первого канала. Опытный дизайнер Рената Яковлева. И Роман Прораб, мы с ним уже встречались, я знаю, что он отвечает за свои слова, по крайней мере, все будет хорошо. Рената Яковлева принесла вариант оформления комнаты, в которой живет Раиса Васильевна и Геннадий Семенович. И он такой вот, получается, я бы сказала, немножко морской, на морскую тематику. Сын наших героев, он имеет отношение к флоту. Поэтому такая какая-то морская тема, такой золотой нитью, она у нас здесь появилась. По-моему, комната получается немножко темноватая.
Ну, такой глубокий цвет, она он на получается самом деле... немножко, мне кажется, слишком активная. Они такие приятные пожилые люди, а Раиса Васильевна вообще сумасшедшая дачница, сумасшедшая. Она Да, да, про эту она дачу любит, свою да, это говорит. правда. У нее просто, мне кажется, она сейчас заплачет от счастья, когда вспоминает дачу. А можем мы придумать им какую-то такую историю, чтобы даже зимой, даже в зимнее время, когда они на дачу не выезжают, когда холод и снега, все равно Раиса Васильевна чувствовала бы себя как в оранжерее. Такой зимний сад, такой... Ну, может быть, это будет не настоящий зимний сад, но ощущение преддачного сезона. Сделать им, например, вот здесь такую условную перегородку с каких-нибудь легких стеллажей, чтобы одновременно был проход, и в то же время, чтобы можно было везде зелень какую-то, цветы. Такой уголок дачницы с ощущением дачного чаепития. Ну, такой зеленый кабинет. Зеленый кабинет, да. Пусть это будет зеленый кабинет. А можем ли мы это все сделать технически? Что там? По-моему, там не так все Конечно, Наталья. Нет, комната в нормальном состоянии. На полах лежит ламинат, который недавно менялся. Его Да? мы трогать абсолютно Отлично, не можем не будем. менять, это нормально. Дверь Можем его входная в оставить. комнату тоже в хорошем состоянии. Мне недавно кажется, даже менялась. красиво эта дверь. Да, Её вполне дверь можно. красивая. Единственное, что там, конечно же, нужно поменять обязательно окна, то есть выход на балкон, да, окно с дверью. Там балкончик, там же балкончик. такой хороший, Давайте его маленький используем. балкон. Мы можем его хорошенько остеклить и утеплить. Мы можем его утеплить, мы можем его остеклить. Есть, я вот принес пару вариантов, которые мы можем сделать из Уже балкона. подумали про балкон. Да, можно вот такой вариант сделать. Диванчик можно поставить. Не, у нас не нам поместится по немножко- размерам. Иван, у вас диван. там никак. Он просто не Мы бы, влезет. конечно, с Здорово, удовольствием. но не получится. Вот светленький. Вот очень приятный вариант. Здесь, Вот, правда, нам нужны цветы, да, масштаб растения. балкона здесь значительно больше. У нас нет ни Конечно, такой ширины, конечно. даже не такой глубины. Но как идея, Сымитировать вот мы как, это вот как можем. идея того, что есть окна, Да. у них как раз вот такой примерно высокий порог может быть до остекления. Да, вот это очень симпатично. Тоже очень мило. Но Раиса Васильевна скажет, нам это что за непроизводительная трата места? Я бы здесь что-нибудь посадила. Вот интересный Нет, ну, балкончик. сидеть вряд ли Смотрите. кто-то захочет. Сидеть на том Будут балконе, там все размер что-то балкона. делать. Вот это Смотрите. очень красиво, очень мило. Я бы сама хотела иметь такой балкон, но это просто на самом деле по размерам огромная лоджия. Размерчик не наш. У нас маленькая. Мы делаем вариант вот между вот этим вот. И кабинет, конечно, не подходит, потому Наталья. что для них кабинетом является дача. Согласен. Поехали работать тогда. Согласен. Итак, морской проект Ренаты Яковлевой был забракован. Ведь мы хотим превратить эту комнату в филиал дачи Геннадия Семеновича и Раисы Васильевны. Пока дизайнер разрабатывает новый проект, мы продолжаем демонтаж. Эта квартира совсем новая, черновых работ здесь будет мало. На примере этого ремонта вы увидите, как можно легко и недорого обновить интерьер. Двери и полы здесь очень хорошие, их мы трогать не будем, но обои придется заменить. Мы также застеклим балкон. Это дополнительные квадратные метры. И главное, его можно будет превратить в дачную веранду. Демонтаж заканчивается. Мы провели его всего за полдня. Теперь слово дизайнеру Ренате Яковлевой. Она представляет новый проект. Итак, мы снова в архитектурном бюро Первого канала. И дизайнер Рената Яковлева принесла новый проект, новый интерьер комнаты. Он мне нравится, пожалуй, больше всего. Он чудесный. И вот посмотрите, наши эксперты, фитодизайнер Александр, ну, прораб Роман, его вы знаете, вот планировка. И специалист по обоям Алексей. И Рената, мне кажется, как-то теперь это все выглядит очень по-дачному, как-то очень свежо, весело на самом деле. Это у нас вообще, смотрите, на террасу похоже. Я чувствую, хочется на дачу, да? Уже Хочется пора. на дачу. Весна, да. лето, хочется Да, на дачу. Да, погода способствует. Мне очень нравится, что использованы активные цвета в обоях, которые придадут данному интерьеру сочность, цвет, яркость. А главное, есть где вам развернуться. Вы же эксперт, покажете самые разные варианты обоев, и мы хотя бы разберемся, какие технологии бывают. Договорились. Саша, что будем делать с таким Замечательные количеством стеллажи. цветов? Мы подберем с удовольствием и озеленим балкон. Да, там балкон же еще застекленный. Это было бы так чудесно. Да, будет очень свежо. Свежо. Мы хотим оранжерею. Хорошо. Отлично, Ренат, ну давайте теперь обсудим планировку, которая кажется мне простой, ясной, прям прелесть. Вот зашли, стол. Все просто. Вот на самом деле, действительно, здесь нет ничего лишнего, но все вещи абсолютно функциональны и все очень нужно. Мне кажется, лишнее всегда принесут сами. Да. Это вот из той серии. Ой, Значит, у да. нас диван. Вот почему так два плана? Напротив телевизор, а что вот это два Вот. разных по Это плану? такая идея. У нас не стол-трансформер, нет, у нас немножечко другая идея. Значит, я решила, что здесь будет некая консоль, которая будет стоять в нормальное время, когда наши герои живут одни, как они обычно проводят вечернее время, там,
перед телевизором, возможно, эта консоль будет стоять под телевизором. Но в то время, когда к нам приходят гости, когда приезжает вся семья, Они могут количество вот так народа, перенести это вот сюда, вот, да? да, С легкостью. да. И эта консоль здесь легко ставить, переставляется сюда к столу. А телевизор остается на месте. У нас большой хороший проход, можно спокойно проходить и даже на балкон. И в то же время у нас, с одной стороны, у нас есть атмосфера и воздух, есть направленное движение, и в то же время есть некие пределы, когда мы можем здесь остановиться. То есть у нас есть разделение пространства. Я смотрю, что этажерочки у нас получились такие легкие, воздушные. То есть они абсолютно не будут Да, препятствовать мне кажется, они проникновению. не должны В быть. комнате много воздуха. Это не должны быть такие перегородки. Это должно быть ощущение, что сквозь них все видно. Сквозь них и сквозь цветы, которые стоят. Я правильно понимаю, да? Видно все, видно дальше. Как в саду. Как в саду. Да. Видно террасу, видно балкон. И, в общем, прекрасные дачные чаепития. Ну что, ребята, отлично. Давайте туда работать. За работу. Решение принято. Интерьер комнаты будет в стиле Прованс. То есть у нас получится русско-французская дача. Здесь будет много беленого дерева, растений, натуральных материалов. Но мы пока делаем проводку для настенных светильников и телевизионной розетки. Наши каналы для проводов глубиной в целых 4 сантиметра. Потому что провода для безопасности будут помещены в гофрированные трубы. Теперь приступаем к подготовке стен. Штукатурить их не нужно, они достаточно ровные. По замыслу дизайнера они будут оклеены обоями, а возле окна мы сделаем фактурную штукатурку. Для выравнивания стены нужно покрыть слоем шпатлевки. Постепенно комната становится белой, как украинская мазанка. Почти дача. Но подготовительные работы еще не закончены. Прежде чем клеить обои и наносить штукатурку, мы должны покрыть их еще одним слоем грунтовки. Благодаря ей обойный клей не будет впитываться в стену, и обои лягут лучше. Ее мы наносим обычным валиком. Черновые работы окончены. Совсем скоро здесь будет комната в стиле Прованс. Но что это за стиль и как можно создать его у себя в квартире? Мы хотим сделать нашим героям комнату в дачном, загородном стиле. По-английски это бы сказали кантри-стиль, по-французски стиль Прованса. Прованс – замечательная часть Франции, юг Франции, с теплым климатом, с цветущими лавандовыми полями, вот такого цвета. И я зашла в одну из интерьерных лавок Москвы, чтобы попробовать показать вам, как из некоторых деталей можно создать стиль Прованса или стиль провинции, стиль загородной жизни. Во-первых, это всегда светлые стены, потому что жарко. Во-вторых, это мебель. И вообще любое дерево, которое состарено. Видите, оно специально состарено и патинировано так, чтобы выглядеть старым. На самом деле, конечно, в Провансе мебель просто старая. Но мы во всем мире, создавая этот стиль, просто уже берем состаренные предметы. Как вот здесь, будто бы потертая, жучком поеденная мебель. Вот такой стол, вот такая рама. Если получается, замечательно расписать. Вот расписные доски и вообще часть росписей по дереву – это тоже стиль Прованса. И очень простая, при этом классическая французская мебель. Здесь вот в данном случае она обита холстом. Это очень хороший вариант, но нам немножко не хватает цвета, потому что в Провансе все цветет круглый год. И, например, что мы можем взять? Мы можем взять шторы. Мне очень нравится вот такой вот вариант. Вот смотрите, как мы сразу добавляем цвета и немножко сюжета. Например, если бы у нас вместо зеркала было окно, то шторы могли бы быть вот такими. Это было бы очень красиво. Розочка сочетается с красивой серой полоской. Но возможно сделать и не так. Давайте попробуем поменять это на столь же характерную и любимую клетку. А в этой клетке есть некоторая краснота, такое ощущение терракоты, кирпичных крыш, которыми покрывают дома в Провансе. Например, мы можем положить такую подушку, и мы можем повесить вот такую вот штору. И это будет очень стиль Прованса. Это будет тоже очень характерно для Прованса ощущение, атмосферы и стиль. И нам не хватает в этом стиле еще каких-то деталей. Вот легкая люстра, это будет чудесно. Не хватает, собственно, самой лаванды. Смотрите, как красиво будет поставить корзину с маленькими цветущими кустами. И, в общем, что я вам хочу сказать. Можно сидеть и наслаждаться ощущением загородной жизни и стиля Прованса в любой квартире.
квартире Геннадия Семеновича и Раисы Васильевны есть маленький балкончик. Его площадь всего 2 квадратных метра. Но эти метры нам нужны. Здесь будет дачная веранда. Разумеется, балкон вначале нужно застеклить. Его еще ждет глобальное утепление. Но пока на этом этапе мы заделываем все щели специальным пенным утеплителем. Для нашей веранды мы выбрали рамы с переплетами. Такие сохранились на многих старых дачах. Когда-то их ставили не от хорошей жизни. Дело в том, что большие стекла были очень дороги. Но теперь переплеты делают только для красоты. И вот на 2-м этаже обычного московского дома появилась дачная веранда. Место, где с удовольствием проводят время обычные люди и знаменитости. Свою дачную веранду очень любил и народный артист России Александр Абдулов. Здесь он принимал гостей, лично занимался интерьерами валдайского дома. Именно эта дача затем появилась во многих фильмах с участием Абдулова. 29 мая любимому артисту исполнилось бы 60 лет. Сегодня на нашем канале 2 документальные премьеры. Фильм Егора Бероева и Ксении Алферовой «Выдумщик» и биографический фильм Александра Абдулов «С тобой и без тебя». А мы пока займемся окнами в комнате. Их мы поменяем. Сейчас здесь стоят деревянные окна не очень хорошего качества. Хоть у нас и дача, но она зимняя. Поэтому мы должны все хорошо утеплить. Мы устанавливаем окна из качественного морозоустойчивого профиля Дикёнинг. Большая ширина профильной системы позволит установить увеличенный стеклопакет. 5 воздушных камер будут способствовать сохранению в доме тепла и защищать от шума. Окна Дикёнинг. Комфорт в каждом доме. Очередной этап ремонта завершен. Теперь нам нужно выбрать идеальные обои. По проекту Ренаты Яковлевой значительную часть поверхности стен в нашей комнате занимают обои. И я пригласила Алексея Щербу, который хорошо разбирается в обоях, чтобы мы с ним посмотрели самые разные типы и варианты этого покрытия и разобрались, что же нам выбрать и что может быть лучше. Вот какие бывают обои? Что касается бумажных обоев, у них очень хорошая цветопередача. Ага, а вот эти вот рядом? Это виниловые обои. За счет их производства у них может быть достаточно объемная фактура, различные имитации. Штукатурки, плессированные ткани, всевозможных Имитируют кож. декоративную штукатурку. То здесь как бы чуть-чуть, как будто с рельефом поверхность. Да. А вот это вот что за обои? Тоже довольно яркие. Это флизелитовые обои. Это является гипоаллергенным материалом. Он позволяет стенам дышать, что создает благоприятный микроклимат в помещении. А вот это вот красота невероятная. Текстильные обои, они выглядят более изысканнее, роскошнее. Данные обои, они слишком активны, как правило, используются в классических интерьерах. Так как у вас предполагается стиль Прованс, предлагаю рассмотреть бумажные. Бумажные, классические, традиционные. Знаете, они ведь никогда не выходят из моды. Ну вот, например, смотрите, вот как красиво, какой прекрасный рисунок. Мне кажется, это очень хорошо подошло бы нашим героям. Вы правы, он придаст им, наверное, какую-то особую романтическую обстановку. Точно, и романтизм. Так у них рубиновая свадьба, романтично, всю жизнь вместе. Итак, для этой комнаты мы выбрали бумажные обои. Работать с ними несложно. Вот несколько советов, как их правильно клеить. Вначале нужно разметить высоту и нарезать полотна. Затем каждое полотно промазывается клеем. Теперь надо подождать несколько минут. Но чтобы не терять время, обои складывают вот таким образом и убирают в сторону. Пока они пропитываются, можно заниматься другим полотном. Ну а чтобы обои держались совсем надежно, намажьте стены разведенным клеем. Теперь нужно приложить обои от потолка и выровнять сверху вниз. Для этого используется специальный валик. Особенно тщательно проработайте края. Раньше обои клеили внахлёст, и они выпускались с кромкой, которую даже приходилось обрезать вручную. Но теперь этого делать не надо. В основном обои клеятся в стык. Обычно их монтаж начинают сразу от окна, но мы сделали отступ. Здесь у нас будет другое покрытие. Наносим штукатурку, оклеиваю с волокнами тициана. Волокна в ее составе придают создаваемой фактуре дополнительный декоративный эффект. Штукатурка с волокнами тициана создает эластичную и ударопрочную поверхность. После полного высыхания покрываем стены финишной краской с кварцевым наполнителем тициана. Она образует покрытие с высокими декоративными и защитными свойствами. Тициана – искусство преображения пространства.
Финишная отделка подходит к концу. Совсем скоро на месте этой городской комнаты появится дача в русско-французском стиле. Смотрите после рекламы. Когда мы подбирали обои, не было никакой золотинки, и вдруг она вот оказалась на самих обоях. Сегодня мы делаем ремонт в квартире Геннадия Семеновича и Раисы Васильевны Лях. Они хотят, чтобы комната напоминала им о любимой даче. Мы уже узнали, что такое стиль Прованс, и научились выравнивать стены. А вот очень интересная дизайнерская деталь, которую вы легко можете повторить. Окно отделено специальным порталом. Он сделан из сосны и покрыт белой краской. Во-первых, он прячет трубы отопления, а во-вторых, понадобится нам для оформления штор. Но это чуть позже. Сейчас мы начинаем устанавливать натяжной потолок. Мы делаем это по самой новой методике. Она пока не очень привычна. Называется этот способ холодный. Для него не нужно нагревать комнату строительным феном. Но как же натянуть такой потолок? Очень просто. Для этого используется специальный каркас из металлического багета, который монтируется по периметру комнаты. Фактически это прищепка. Когда она захлопнется, полотно туго натянется. Полотно заправляется внутрь примерно на 2 сантиметра. Излишки сразу обрезаются. Холодная технология дает возможность использовать настоящую ткань. А она дышит, позволяет обходиться без швов и очень красиво выглядит. Люстру дизайнер выбрала стеклянную, с травлением. Когда ее включаешь, кажется, что прилетели мотыльки, полноправные участники всех дачных чаепитий. Эта комната поделена на 2 части. У окна будет продолжение веранды. Чтобы закрепить это разделение, мы устанавливаем стеллажи. Они сделаны из сосны по проекту дизайнера и покрашены белой краской. Чистовая отделка завершена. Впереди мебель и декорирование. Будущий дачный интерьер уже просматривается. Пришло время подвести предварительные итоги. Ренат, ну вот первое впечатление по сравнению с теми стенами, которые были такие зеленые, активные, агрессивные, сразу как будто расширилось немножко пространство. Расширилось, свет появился. Не за счет ли вот этой вот такой вот легкой золотенькой штучки? Может Она быть. дает блеск Золотенькая какой-то? штучка, кстати, мною не была предусмотрена, если честно. Мною тоже. Когда мы Сейчас подбирали, хотела обратить да, обои, когда там мы этого не подбирали было. обои, не было никакой золотинки, и вдруг она вот оказалась на самих обоях. Пусть будет, потому что это Приятно. такой, как солнечный луч. А этот фонарь, тоже похожий на дачный, вполне хороший. Он у нас как-то обыгрывается еще в Да, деталях. будут на самом деле подобного плана структурные вазы, в которых будет еще флористика, цветы, то есть какие-то яркие пятна. Вообще хотелось стекло, чтобы был воздух, и растения, чтобы вот подчеркнуть нашу какую-то зеленую тему. Стекло рифмуется достаточно хорошо с окнами. Растекловка вот эта вот отличная. Вот это вот и есть наши конструкции, которые как бы условно разделяют такими гостиную. стеллажами, да, мы решили разделить. То есть у нас получается многофункциональная комната. У нас есть и гостиная, и столовая, и рабочая зона с зоной отдыха. То есть у нас получается просто масса каких-то мест, где можно отдохнуть. Я думаю, что вполне неплохо. И как-то так вот старомодно, мило. Ну что, пошли работать дальше? Мне нравится. А теперь займемся утеплением балкона. Сразу предупреждаем, что это съест несколько сантиметров пространства. Но любимые растения требуют жертв. Вначале мы сооружаем каркас из деревянных брусков. Затем кладем специальный утепляющий материал из минеральной ваты. Это самый экономичный способ утепления. На лоджиях и балконах можно также использовать пенопласт. Мы кладем 2 слоя утеплителя. Со временем он даст небольшую усадку, поэтому его листы должны быть больше полости каркаса. Таким же материалом отделываем стены. А теперь с помощью строительного степлера покрываем пол и стены специальной пленкой, которая обеспечит пароизоляцию. Сейчас мы кладем листы фанеры, которые закрепляем саморезами. Не забываем при этом оставлять небольшие зазоры между листами. Точно так же обшиваем стены. Теперь осталось положить на пол пробковую подложку. Она защищает ламинат от влаги, которая появляется при перепадах температур. Это экологически чистый материал. На нем никогда не бывает плесени. Теперь мы обшиваем полы и стены специальными ламинированными панелями цвета натурального дуба. Осталось поставить белые подоконники, уголки, и наша веранда готова. В
этой комнате у нас будет много патинированных, то есть специально состаренных поверхностей. Их можно сделать самостоятельно. Мы продемонстрируем это на примере нескольких элементов интерьера. Потолочный карниз в комнате пластиковый. Наносим на него бежевую краску. Это основной цвет. Теперь очередь специального состава для патинирования. Мы смешали золотую краску с прозрачным акрилом и наносим ее тонким слоем. Основная краска при этом просвечивает. Именно так получается эффект состаренной поверхности. Патинирование сейчас в моде, и даже новую мебель специально делают старой. Но на каждой даче накопилось множество вещей с историей. Выбрасывать их не нужно. Народная артистка России Ольга Аросева считает, что только такие вещи и создают настоящий дачный уют. Я вообще любитель старинной мебели. И большинство моей мебели взято не в магазинах шикарных, а на помойке. Вот это, например, плетеная мебель вся на террасе, которая... Я вытащила ее с помойки, она была выброшена. Я ее сама реставрировала, где-то подклеила и покрасила морилкой. Вот, и она стоит себе, прекрасно выглядит. У меня тут есть мебель, очень такие интересные находки. У меня, например, есть стол старинный, дубовый, резной, из цельного дуба. Он раздвигается, 5-метровых вставляется, представляете, 5 метров. То есть он сам имеет овальную форму, и 5-метровых еще досок сюда вставляется. Это называется старинный ресторанный стол. Он и на 2 комнаты так раздвигается, так что тут гостей можно звать сколько угодно. Ну, есть дубовый, настоящий дубовый буфет. В старину делали из дуба только буфеты, потому что дуб, он хранит запахи. Этот буфет дубовый был покрашен масляной краской и валялся на помойке. Я его оттуда вытащила. В спальне, конечно, у меня там разброд полный, так сказать, просто вся мебель, которая оставалась. Там вот ее, конечно, я хочу менять. Но там есть тоже там есть тоже примечательное зеркало, большое красного дерева, старинное. Я была на гастролях с театром, с моим театром сатиры, и, значит, с декорацией, с мебелью увезла вот это зеркало. Ну, как-то в городе это не очень нужно, но здесь вот для загородного дома вот это очень хорошо. В интерьерах Прованса обычно используются неяркие пастельные тона. Особенно часто встречается цвет мокрого песка, то есть бежевый. Обивка мягкой мебели для этой комнаты именно такого цвета. Она льняная, с синтетическими добавками. Очень легко моется и не мнется. А сейчас время уборки. А чистоту нам обеспечит компактный 3D-пылесос нового поколения Thomas XT с системой Aquabox. И чисто, и пылесосом не пахнет, а сам пылесос очищается за секунды. А вот теперь посмотрите, как интересно смотрятся шторы с белым деревянным порталом. За портал мы вешаем белую хлопковую легкую гардину и более плотную штору из зеленого льна. В провансальских интерьерах, да и на российских дачах используется много кованых деталей. Особенно красиво они смотрятся на отштукатуренных стенах. Мы купили все эти мелочи в интерьерных магазинах, но если вы поруетесь у себя на даче, то обязательно найдете такие же вещи. Сходите в сарай, там их накопилось достаточно. Телевизор – дань городскому комфорту. Летом его никто не смотрит, но вот зимними вечерами без него не обойтись. А теперь в угоду моде продолжаем состаривать новые вещи. Патинируем часы. Основная краска уже есть, она зеленая. В таком виде часы продавались в магазине. Мы просто покрываем их слоем прозрачного акрила и быстро, очень легкими движениями наносим золотую пудру. Она почти незаметна, и тем не менее часы выглядят по-новому. А вот для зеркальной рамы мы используем немного другую технологию. Поверхность не должна быть гладкой. Для этого используется специальный состав. Что-то вроде штукатурки для дерева. Припудриваем, и старое новое зеркало готово.
Комната Геннадия Семеновича и Раисы Васильевны постепенно превращается в дачу с французским акцентом. Здесь много белого дерева, которое мы специально составили. Мягкая мебель в льняных чехлах песочного цвета. Есть кованые детали. Часть комнаты покрыта штукатуркой. Это типичная черта стиля Прованс. Настоящий современный дачный домик. Но не хватает главного. Любимцы каждой дачи – растения. Ими сейчас и займемся. Я пригласила к нам в арт-бюро фитодизайнера Александра Мельникова с очень важным вопросом. Вот как сделать нашим героям часть комнаты, оранжереи и балкон, чтобы они чувствовали себя круглогодично, как на даче? Для этого мы подобрали растения, которые мы можем посадить в наш контейнер и радоваться им на нашем балконе. А покажите мне, как вот сделать вот такую клумбу, вот такую, где бы она ни была, на даче или в городе? Ну вот, например, в городе, на балконе. Как ее сделать? Ну, для этого нужно всего лишь взять контейнер. Это немецкая система. Здесь у нас внутренний контейнер, в котором используется уровень воды. Дальше насыпаем на дно специальный грунт и размещаем по краям. Давайте вот сюда. Хорошо. Теперь голубенькие. А в самом центре беленький. Не форбия. После этого мы берем грунт и засыпаем по краям. Ну что, и красота, можно теперь поставить под... Да, мы ставим в внешний контейнер. А надо, после того, как мы все засыпали, с землей присыпали, посадили, надо поливать сразу же? Да, конечно, нужно будет один раз пролить. И я теперь знаю, как украсить балкон нашим героям. Я думаю, что особенно голубые колокольчики туда бы подошли. Спасибо, Саша. Пожалуйста. Мы купили в цветочном магазине розы, широкие листья и специальные кусочки поролона для украшения. А теперь мы покажем несколько необычных способов аранжировки растений. На дно вазы дизайнер кладет флористическую пену, которую спрятала в живой лист. Пена, ее еще называют биологическим оазисом, закрепляет розы и долго сохраняет их свежими. Осталось добавить несколько ярких пятен, и розарий готов. А вот еще одна идея для оформления живых растений. Сад в аквариуме. Это настоящая теплица. Растения в ней чувствуют себя великолепно. Уход за таким садом очень простой. Поливайте его и следите, чтобы стекло было чистым. Мы заканчиваем оформление дачной веранды. По замыслу дизайнера она должна напоминать о летних днях. Поэтому мы ставим мангалы. Вряд ли наши хозяева будут жарить здесь шашлыки, так что мы заполнили их цветами. Ну что, на этом объекте мы больше в арт-бюро не встречаемся, потому что, мне кажется, мы уже близки к финалу. Рената уехала на последние детали, на финальное декорирование. Вроде бы все хорошо было. У нас все получилось отлично. Мы утеплили балкон, мы поменяли полностью стеклопакеты, мы балкон застеклили, то есть на балконе можно спокойно делать зимний сад. Саш, может быть, нам взять вот эти голубые гиацинты? Мне кажется, они по цвету подойдут для того, чтобы последние букеты расставить. Наташ, не стоит, там все есть. Все привезли уже? Да. Я очень хочу увидеть. И, конечно, Леш, как отлично попали с обоями. Прям чудесно. Какой вы молодец. Я подобрал именно те обои, которые вы хотели. Вообще все молодцы. Спасибо большое. Еду помогать Ренате. Смотрите после рекламы. У нас получилось немножко наперекор профессору Преображенскому. Ой, как красиво! Сегодня мы делаем ремонт для Геннадия Семеновича и Раисы Васильевны Лях. Они очень любят свои 6 соток и хотят, чтобы городская квартира была похожа на дачу. Наш ремонт заканчивается. Стиль Прованс подразумевает неброские цвета и натуральные фактуры. Но чтобы интерьер не был скучным, принято использовать несколько ярких цветовых акцентов. У нас эту роль выполняют диванные подушки и чехлы для кашпо.
Еще мы оборудовали небольшое рабочее место для Геннадия Семеновича или Раисы Васильевны. Столик тоже сделан из чистого дерева. Ремонт завершен. Можно подвести итог. Ну что, Ренат, я чувствую, что мы на даче. Это так здорово, когда в городе, в городском доме ты вдруг начинаешь ощущать себя как в кусочке оранжереи с выходом, на самом деле, с выходом в сад и на природу. Молодец. Мне кажется, получилось. Все чудесно. Вот много воздуха, много свободы. Несмотря на то, что мы поставили перегородки и вроде как разделили комнату, хотелось, чтобы все-таки осталась свобода перемещения. Это тот ремонт, вот, в котором есть свобода и дыхание для того, чтобы люди могли поменять под себя какие-то вещи. Мы Вот ничего все жестко мобильно, не все фиксируем. двигается, можно потом еще все передвинуть, как они захотят. И самое главное, что можно наполнить еще, знаете, Да, хочется, да. чтобы самому что-то вот принести и поставить. Вот у них И здесь вот это мне нравится. всё предоставлено. Вообще, мы много уже говорили о том, как надо выбирать диваны. Мне нравится, что этот диван очень жесткий. Вот очень всё-таки хорошая, для устойчивая пожилых людей модель. очень Она вот хорошо. хорошо вписалась сюда, Подушечки такие положил полукруглые себе, формы. Положил, и сидишь, смотришь телевизор. И идея со столом хорошая. Я думаю, что мы сейчас не будем его ставить, просто потому что я действительно боюсь, значит, восторга. Люди придут и снесут, да. Но идея того, что можно так подвинуть стол к дивану, сесть и одновременно пить чай, или достать раскладные стулья и со всеми обедать, Придет ужинать, вся да. большая семья на выходные, придут все дети. И как раз есть возможность быстро переставить стол и сесть всем вместе за этот стол. Получается, что у нас есть раз, парадная зона, гостиная, два, часть, такой интимный уголок собственный. И есть еще балкон. И очень хорошо смотрится воздух и деревья за окном сквозь вот эту вот растекловку. У нас получилось немножко наперекор профессору Преображенскому. У нас очень многофункциональная комната. Мы в ней и обедаем, и гостей принимаем, и работаем. У нас все здесь есть, но при этом, мне кажется, оно не спорит друг с другом. Не спорит. Мне нравится даже не столько... Мне даже нравится, вот мне особенно нравится то, что мы им ничего не навязываем. Мы им просто предлагаем то, что они сами любят. Вот эту легкость дачной жизни. Дальше разберутся сами. Вот сейчас за этой дверью стоит семья, для которой мы делали эту комнату, эту чудесную оранжерею. Давайте посмотрим, что они скажут, когда зайдут. Все сразу. Геннадий Семенович, вы с внуком. Ой, Раиса Васильевна. здравствуйте. Здравствуйте. Здрасте. Наталья, как красиво все. Очень даже красиво. Ну, проходите, проходите, это же теперь Вы ваша. вложили душу в эту комнату. Мы ее не узнаем, если честно сказать. Раиса Васильевна, вы найдете уголок, который был специально для вас сделан? Сейчас, конечно. Хорошо, только не волнуйтесь, не волнуйтесь, пожалуйста. У нас есть время, все посмотрим. Я думаю, вот, моя вся... Ой, как красиво. Вообще. Ты всю жизнь мечтала о таком. Теперь у вас здесь есть диван, который прекрасно раздвигается. Здесь могут ночевать все ваши гости, все члены семьи, как хотите. В общем, вам есть куда положить людей и родственников. Этот стол такой деревянный, немножко такой рустикальный, деревенский, вообще. немножко кантри. Он передвигается и может стоять около стола, вы можете все обедать. А может оставаться вот так, вот это называется консоль. Как консоль по телевизорам, куда можно поставить все, что вы хотите. И у вас есть балкон, на котором тоже живой Балкон сад. прям вот... Балкон – это шик. Ой, вообще, ну... Все то, что хотела супруга моя. Да до того красиво. Раиса Васильевна, а как обои? Вам не кажется Обои? старомодными? Вы Нет, хотели такую Нет, ромочку? Нет, обои я хорошие. сама вот... Мне нравится, люблю, чтобы такое. Цветы. Ну, такое ощущение Какое? кантри, дачи, немножко Красиво. сельское. Ой, прям вот... Ну, я даже не знаю. Ой, Раиса, ну только не плачьте. Все хорошо. Идите на балкон, посмотрите, откройте. У вас же теперь целый балкон прекрасный. Балкон Смотрите. шикарный, очень шикарный балкон. Ну-ка.
Так. Иди ты, И ты. Сначала хозяин, Егорка, а потом и ты. Ой, ой, О, ну на балконе здесь и мангал, и зеркала, и ведра. Все, что душе угодно. ой. Классно. Классно. Ой, ну, Очень шикарно, вообще. Раечка. Балкон. Прям, Ух ты, ой, я даже, у меня вот столько его. Я прям... Можно сказать, что ваша мечта осуществилась? Да. Я теперь на дачу не поеду ни за что. У меня тут вон какая дача. Я очень благодарен вам, всей вашей группе, кто делал здесь ремонт, дизайнер, который здесь Да, всё это делал. Рената Яковлевна здесь работала. Очень молодцы, хорошо сделали. Ой, хорошо. Классно, Прям- классно. Честно сказать, прям, я не я знаю. без ума от этого. Я даже не ожидал, что можно так сделать. Вот с этой У меня комнаты. дыхание прям вот все. Ну и теперь такая последняя деталь. Если вы заметили, что у вас здесь везде в интерьере есть рубиновый цвет, потому что у вас рубиновая свадьба, и мы об этом тоже помнили все время. Так что пусть у вас этот рубиновый цвет напоминает о вашей счастливой семейной жизни. Хочется прям сказать горько. Ура! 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 Наши герои очень любят дачную жизнь. Именно поэтому мы превратили простую комнату без истории судьбы в просторную, светлую, чудесную оранжерею. Смотрите «Идеальный ремонт» через неделю и помните, счастье вашего дома в ваших руках.